Многим знакома ситуация, когда в жару хочется легкого ветерка. Особенно в транспорте, где сломался или просто не установлен кондиционер. Решение есть. Такой складной вентилятор может работать от одного заряда около 2 часов, он складывается и имеет несколько скоростей обдува. А еще его лопасти сделаны из мягкого силикона. Даже если заденете себя или кого-то, ничего страшного не случится.